Друзья, день добрый. Хочу сразу показать вам, как выглядит холодильник после того, как поменяли инвертор-борд и первые минуты запуска. Как проверить без подключения к системе, что газ внутри есть. То есть, видите, здесь он запаян. Для этого нам нужно, смотрите, переходим, если есть такая штука, сейчас покажу. Вот. Нет, ладно, потом покажу. Термальная камера, мы сразу видим конденсор, и он у нас, видите, вон, равномерный. Вот компрессор, выход из компрессора, вентилятор, который охлаждает, и сразу видно, что даже издалека, смотрите. Тут, правда, видно мою тень, так интересно, на самом деле холодильник, смотрите, я вам сейчас покажу. Вот как холодильник выглядит, вот как выглядит компрессор. То есть вы ничего не видите. Yeah. Perfect, works. Oh yeah? Yeah, checking. Oh yay, thank God. It's been Works good. Do you see? Condenser is heating, so now start, works. So after 8-10 hours you will get a good result. Oh thank God. It's been torture. We've been putting everything in the garage.